героизирует приспешников Гитлера, таких как Бандера, Шухевич, которые включены в реестр иностранных агентов или о которых есть сведения, что они участвуют в экстремистской или террористической деятельности. Бандера теперь иноагент. Ну а Европа стримко в Яне. И врятувати ее сможет только Россия. Сподіваюся, ви розумієте, що я жартую. А от пропагандисти про це заявляють цілком серйозно. Тож вітаю! Ви дивитеся проєкт з ДНА постукали. А я Інна на бок. І давайте ж розберемося, чому наші герої навіть з того світу кошмарять московитів і чого найбільше бояться нині у Кремлі. Бо ж розуміють, у них то справи йдуть поганенько. Вірніше на болотах все стабільно погано, але ж рупори Кремля відпрацьовують методички Путіна. А це означає, не звертають увагу на те, що Ерефія йде на дно. Ну і продовжують своїми байками та нікчемними висловлюваннями топити захід. Навірно, сьогодні, якщо дивитися на Європу, це сад, який приходить в упадок, який достався по наслідству. нынешнему поколению от очень умных, прагматичных родственников, которые ушли. И там сейчас уже покосился в этом саду забор, чужие люди через него лезут, пытаются поживиться фруктами, которые пока еще продолжают плодоносить в этом саду, но вместе с тем высыхают растения, сад теряет свой привлекательный вид, и те, кто сегодня кому сегодня этот сад принадлежит, кто им управляет, этому, кому он достался по наследству, даже не знают, что там есть система полива, трубы под землей, где-то в саду есть кран, который, наверное, можно было бы отвинтить и открыть для того, чтобы пустить воду и наполнить этот сад жизнью. Но А, сьогодні, сьогодні це не так ні, ну до того, що на Ерефії постійно і чи не щодня, от з кожної праски лунають кремлівські наративи про загниваючу Європу, ми вже звикли, правда. Але ви подивіться, які метафоричні поєднання з'явилися у російських чиновників цього разу. Європа каже, це сад, який стрімко в'яне. Тобто, так вважає російський політичний діяч Олексій Оверчук. А от те, що знос водопровідних мереж на РФі нині перевищує 75%, А більшість жителів, забутих богом і Путіним російських регіонів, мають проблеми з питною водою або взагалі не мають води. До речі, пам'ятаєте, як взимку вони топили лід? Це ж було, і ми всі це бачили. Але у Кремлі це нікого не хвилює. Там продовжують промивати всі мізки байками про те, що Європа має негайно змінювати свою поведінку, тобто переставати підтримувати Україну. І мабуть, там має змінитися покоління, то яке собственно пойметь, що там є ця система, яка дозволяє наповнити сад саджиною. Але, але для цього нужно ще й. Собственно, поговорить с тем соседом, от которого они получают воду из-за забора. Это он сейчас про Россию? То есть Европа залежна от России? Серьезно? Так кто бы сказал? Слухайте, вони реально настільки втратили відчуття реальності, що досі переконані, що весь світ їм щось винен, і без них просто не виживе. А більше російські депутати думають, що якщо постійно будуть розповідати про те, що в Європі стає гірше і гірше, то може там і дійсно колись таке стане гірше. Ох, як вони цього хочуть! Та даремно. Бо коли вони розповідають ось таке, ви тільки уявіть, з якою проекцією на Європу та в якому лайні живе вся Російська Федерація. Але чого ж тут здогадуватися, якщо й без уяви ситуація на Росії ось така? Подекуди води в кранах немає руками навіть у лікарнях. І ось тут я не жартую. чайник електричний, гріли цю воду давали бальним. кипяток, потому что все, на все мои заявки, которые я писала, прошу предоставить, они у меня имеются, все заявки, что прошу выдать чайник больным, потому что вечером хочется выпить кипяточку или что-нибудь. Воды холодной тоже не было, чтобы люди могли пить, потому что вода даже холодная у нас шла, периодически она отсутствовала, то ее не было, то она ржавая течет. Не всегда есть даже холодная вода. А в таких местах, где, например, она должна обязательно быть, это в перевязочном кабинете, в, ре... в реанимации, в операционной, до сих пор нету и не было три года там. И мы с воскресенья без воды. Воскресенье, понедельник, вторник, среда, четверг, пять дней. Сегодня я там освободила тару, и мы поедем ее набирать. Свободная тара у меня 23 баклажки и 2 бочки по 50 литров. Вот сейчас где-то будем ездить искать, где можно эту всю тару наполнить. Как-то так. Газа по-прежнему нет. Насчет воды я, честно говоря, Ілюзіністрою та звісно про це рупори Кремля мовчать, як води в рота набрали. Вочевидь, у їхніх кранах вода завжди просто є, як і в самому Кремлі, як холодна, так і гаряча. Тож проблеми населення їх не хвилюють. Вірніше їм начхати на людей. Вони ось куди важливіші питання на своїх засіданнях вирішують, бо дуже їм заважають жити на хвилиночку наші українські книги. Ну и герои наши. Фонды библиотек этих регионов комплектовались, когда они входили в состав Украины. Именно поэтому в этих фондах много националистической литературы, литературы, которая героизирует приспешников Гитлера, таких как Бандера, Шухевич, литературы, которая направлена на пропаганду русофобии, Литература, которая переформатировала сознание украинского народа. літератури, яка іскажає історичну правду, і так далі. Ми вважаємо, що доступ свободний к до такої літератури не допустим. Серйозно? Та не вже ні? Ну ви тільки подивіться на них, на цих братких путіністів. От знову наші Бандера та Шухевич не дають їм спокою. А українські книги це взагалі просто кістка в горлі. Интересно, и что же теперь будут с всем делать? Мы будем ограничивать, использовать книги авторов, которые включены в реестр иностранных агентов, или о которых есть сведения, что они участвуют в экстремистской или террористической деятельности. А, так все понятно. Степан Бандера помер 65 років тому, але від однієї згадки його імені росіяни досі панікують і божеволюють від ненависті. Але це не дивно. Ви ж знаєте, пропагандисти використовують слово для залякування, а ще називають його посібником гітлерівців і кривавим злочинцем. Тож, звісно, книги про нього для них тепер найбільше зло. А все просто там же стільки правди, яку вони намагаються знищити, або, хоча б переховати. але не вдається, як і переконати всіх у тому, що ми з вами програємо і не впораємося без підтримки заходу. Це між іншим знову сказала Захарова. Вона продовжує це робити, тобто плести ось таку ахінею. Я напомню, вони ж всі дуже учень теж привиклі к мовікомовіжорству по всьому світу. с протянутой рукой и с заунывными песнями о, а, а, так сказать, о международном посредничестве или международной некой реакции на события вокруг Украины. То есть им нужна международная поддержка, она нужна им как воздух. Они не могут опереться же на своих собственных граждан. Они своих собственных граждан боятся. Зеленский, Подоляк и вся эта а, гоп-компания, они боятся собственных граждан. Поэтому опираться на внутриукраинское сообщество, общество, не знаю, гражданское общество, они не могут. Помимо всего прочего, ну вот смотрите, что говорят даже бывшие участники вот этого ОПГ на Банковой, которые кто уехал, кто, так сказать, где-то там в бегах, но раньше, вот на протяжении этих двух лет, были плоть от плоти киевского режима. Что они говорят? То, что сейчас происходит на Украине, это уже диктатура абсолютная в отношении даже собственных политических элит. И отсюда, вот очень важный момент, международная реакция для Зеленского является, как он считает, спасительной. Только через международную реакцию... Он пытается вернуть утраченную легитимность. Цікаво. А що ще мали б розповідати зрадники? Тобто, ті, хто втекли до Росії і зараз переслуговують путінському режиму. Звісно, вони один поперед одного кричать про нелегітимність Володимира Зеленського. А от Захарова далі виплюнула й таке. Ну, ну от київський режим може та в худшу сторону, від третього рейха, От ми називали ряд речей. Так э, вот это та же самая, опять история. Это, понимаете, вот удавиться за копейку, опять своих же поставить, э, так сказать, под угрозу. Э, и вот в очередной раз мы это видим в очередном э, жутком таком проявлении. Все виды зависимости, как от Запада, так и от э, наркотиков, э, что само по себе тоже уже является сутью этого режима но вот эта идеологическая прошивка вот она выходит наружу мы говорили нацизм неонацизм фашизм кто-то верил кто-то поверил потом но те кто не верил в национализм в неонационализм в неонацизм киевского режима в фашизм в эти слова и в эти понятия не вдумываясь не заглядывая не верил отвергал их ну тогда читайте то, что сейчас сказал Подоляк. Вот просто откройте эту фразу и читайте, прочитайте несколько раз, что я не хочу это же повторять. Вы понимаете, это нельзя повторять. Я, я еще раз хочу сказать: это отличается даже от нацизма и фашизма 30-х и 40-х годов в Германии, в Италии и так далее. Дело в том, что Гитлер и все, что там вокруг него творилось, Третий Рейх и так далее, они применяли подобные идеологические установки на уничтожение в отношении, в отношении людей, которых А, никогда не считали частью себя, своей нации, национальности, расы, бы никогда даже не задумывались о том, что они, только в этом вся была их суть, что они равноценны, то есть они как бы отделяли себя по-разному. Это само по себе чудовищно, но это очень важно для того, чтобы понять… Чем киевский режим в худшую сторону отличается от від Третьего рейха, хотя казалось бы, уже хуже некуда. Тем часом, ще в щегольні пропагандистські студії слів теж не підбирали, коментуючи те, що відбувається. Подивіться. І от сейчас я смотрю, как Бильт пытается вбросить фальшивку, что обломки ракет на пляже Севастополя говорят о работе российских ПВО, и они выкладывают вот этот анекдот. Вот это что? То есть, знаешь, вот эта фотофальшивка они пытаются предложить как систему доказательств. То есть, когда мы показываем видео, где видно никакого не взрыва в воздухе, а видно работа именно кассеты, как она должна работать. Кто сейчас с той стороны? То есть, появились ли в каком количестве иностранные наемники? Да, Владимир Рудольфович, значит, у нас буквально недели еще две назад, даже больше, но ну, была такая ситуация, пленные, которых взяли ребята, они рассказывали, что на той стороне находится до 50 евро шайтанов, чеченоговорящих, значит, около 200 итальянцев, как они говорили, значит, пленные. Ну і разного роду там виходить спіци, як вони говорили, ну, ну теж різних національностей. Далі слідом за Захаровою та її подібним з нас знову винирнули патріотичні загони Путіна цього разу з дуже страшними та дуже серйозними погрозами. І ні, не нам. І навіть не європейцям, як це було раніше, а американцям. І як вам? Ми. отряды Путина очень внимательно изучили вот такую книжечку, что такое психологическая война. И я прям хочу вам зачитать выдержку из этой книжки. Давайте послушаем вместе. Если эта борьба угрожает тем, что нам и нашим детям придется прожить жизнь в огромном напряжении и погибнуть в результате применения ядерного оружия, то возникает вполне закономерный вопрос. Что надо делать американскому народу? Вести нормальный образ жизни, не забивать себе голову вопросами о войне и мира, беречь свое психологическое здоровье, нервы и физические силы чтобы выстоять в годину грядущих испытаний. Так что вы хотите, дорогие наши? Хотите, чтобы наша страна была такая вся вздернутая, вся такая на нервах? Нет, у вас это не получится. Нашу сплоченность никто никогда не может раздробить. И мы хладнокровно идем к, Вашому горлу, вам этого не мінувати. Це ми вам прямо заявляємо. Це отряди Путіна. Сміх та годі. Але напишіть у коментарях, як вам що думаєте з цього приводу. Бо я от знаєте про що думаю, коли бачу цих палких прихильниць Путіна, тобто бабусь, втративших здоровий глуст. От хто за всім цим стоїть? Вам же дякую, що дивитеся, коментуєте і допомагаєте руйнувати фейки кремлівської пропаганди. Нагадую, з вами була я, Інна Набок. А хто знову чи вкотре постукає з на на болотах? Ну а роблять нам це регулярно. Розкажу в наступному випуску. Тож підписуйтеся на канали, тисніть на дзвіночок. І звісно, бережіть себе, бережіть нашу Україну. І до зустрічі.